Всем привет! Ну, закончил я проклейку консоли центральной. Гораздо лучше. Фото все видно. Че как клеил, не снимал, потому что руки были заняты. Фото делал, но без съемки. Послушаем, что получилось. Было гораздо хуже. А где скрипт-то? Не скрипит. Солнечно сегодня. Нигде ничего не скрипит. Панелька трясется маленько. Она вот бренька сама. Солнечно сегодня, да. Вот так. Проделанной работой доволен. Хотя не, есть один косяк. Без этого, я думаю... Тут что ли что-то? Нет, показалось. Без этого, я думаю, никак было. Вот он косяк-то. Мелкая-мелкая царапка. Ну, зато тишина. Все, всем спасибо. Всем пока.